Зритель мой, здравствуй. Сегодня о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни мы поговорим с художником Александром Арсененко. Здравствуйте, Александр. Добрый вечер. Мы с вами земляки. Я тоже родом из Амурской области. А вы родились в Белогорске? Да, в Белогорске. И Белогорск вашего детства каким запомнился? Запомнился немного Дом офицеров, парк, водонапорная башня во дворе, трибунал. Вот так. Там же был, да, палисадники, которые там жильцы выращивали цветы, кто там овощи, что-то такое. Вот. До скольки лет вы там жили? Я жил там до 5 лет, а потом начал мотаться по городам и весям страны и зарубежья, потому что папа у меня был военным. Короче, Сколько я сменил школу. Да, сколько школ? 9 школ. 9 школ. Это трудно ребенку так часто менять школы, так часто менять коллективы. Ну, как трудно? Если бы у меня это была одна моя жизнь, я считал, что это так и естественно. Но вы легко вливались в новый класс, в новый коллектив? Да, в принципе, легко, да. Всегда находились друзья, с некоторыми даже до сих пор дружу. А вы каким были в детстве, как вы думаете? Я был? Каким ребенком? Опа, вопрос. Послушным, непослушным, с характером. Я был фантазер, вечно что-то выдумывал, что-то мастерил из всего, что попадалось под руку. Естественно, как у пацана, были шалости, проделки. Но поскольку я вырос в семье военного, со мной особо не цацкались. Раз я пришел с разбитой головой, вся грудь была в крови, поскольку штурмовали неприятельский дзот, и мне попало... На войне, как на войне. Да, банка из-под противогаза прямо вот посреди лба. Вот. Мама что-то стряпала у плиты и говорила: иди не жалуйся. Арсененко Александр Леонидович родился в 1955 году в городе Белогорске в семье военнослужащего. С 1972 года живет во Владивостоке. С 1974 по 1976 годы проходил срочную службу в рядах Советской армии. После демобилизации поступил во Владивостокское художественное училище, окончил его в 1980 году и получил диплом художника-сценографа. В 1980-83 годах работал в отделе рекламы дальневосточного пароходства. С 2002 по 2010 годы главный художник драматического театра ТОВ. Многократный участник персональных и коллективных художественных выставок во Владивостоке, России и зарубежье. Оформил как сценограф и художник по костюмам ряд спектаклей в драматическом театре ТОВ, Приморском краевом драматическом театре имени Горького, Приморском театре молодежи, в Южно-Сахалинском Чехов-центре. За оформление сказки «Волшебник изумрудного города» получил гран-при театрального конкурса имени Андрея Присяжнюка от Приморского союза театральных деятелей. Член Союза художников России и Московской лиги деятелей культуры и искусства «Метрополис». Где школу закончили? Школу я закончил в городе Фюрстенберг. Это север ГДР тогда. А потом мне деваться было некуда. Вот там оставаться я не мог. И я поехал поступать. Ну, естественно, я поступал по протекции, не протекции, ну, при помощи. При помощи, да. Вот, продолжить традицию семейную, военное училище, из которого меня выгнали буквально же на первом курсе. А поступили? Да, за недисциплинированность. А в чем она заключалась? Ну, самоволки, потому что у меня здесь остались друзья. Я учился в Уссурийске в школе. Вот, и оттуда уже уехал в Германию. Естественно, все захотели встретиться, и я периодически через забор убегал. На что мне папа сказал: вот я тебя на первую ступеньку поставил, не захотел, флаг тебе в руки, иди на дальзавод устраиваться. И пошел? Пошел, но меня туда тоже не приняли. У меня был заграничный паспорт еще на руках. И что это, как контрреволюция? И не контрреволюция, но завод-то режимный был. Все. Поэтому опять за компанию поступил в строительный техникум, вот, который не закончил, поскольку уже друзья учились в художественном училище, я к ним ходил, и мне эта жизнь начинающих художников очень нравилась. Вот. И я
решил туда поступать. А какая там была жизнь? Что вам там нравилось? Какая атмосфера? Атмосфера творчества нравилась. Там всякие мероприятия, капустники, не капустники, там всякие светогазеты делали, шаржи, все вот это вот мне нравилось. Вот. И я поехал в Санкт-Петербург, тогда Ленинград, посмотрел там тоже, некоторые знакомые, друзья учились. И решил все-таки начинать в столице. Вот. А когда приехал сниматься с воинского учета, мне сказали: поздравляем, вот вам повестка. Родина ждет. Да, Родина ждет. И я 2 года честно отдал Родине на Сахалине в войсках ПВО. И после службы в армии поступаете в художественное училище, да. Вы понимали, что это ваша история, художественное училище? Вы понимали, что вы в те двери стучитесь, когда поступали? Или не совсем? Нет, я понимал, что это те двери, потому что я раньше научился рисовать, прежде чем читать. Потому как у меня был старший брат, он очень одаренный был парень, он и музыкальную школу закончил, и рисовал. И я сначала началось с чего? С того, что я ему подражал. Потом, когда учился в строительном техникуме, с приятелем познакомились с девчонками, и он меня представил как студента Института искусств. Легенду надо было поддерживать всячески. Я отступать было некуда. Тоже рисовал, и потом вот это вот, во что это вылилось. Я стал не только художником, но и членом Союза художников России. Легко учились в училище? Легко, потому что у меня уже был какой-то жизненный опыт. Смотрите, вам было что с чем сравнивать? И техникум, и армия, и 9 школ, и художественное училище. Это особая атмосфера или нет, по большому счету? Конечно, это особая атмосфера. А сравнивать, вот предыдущий вопрос, от чего и как, и вы осознанно шли или нет. Естественно, у меня было уже какое-то представление, поскольку папа учился в академии в Москве. Москва – это, значит, Третьяковка, музей изобразительного искусства. В Германии там тоже Дрезденская галерея, да и вообще, что не город, то музей. И мама моя всячески это поощряла. Вот, у меня до сих пор хранится альбом, огромный вот такой альбом «Сокровища Эрмитажа». А как у вас рождается картина? Вот она в душе должна родиться? Да по-разному рождается. Рождается от... Это вот может быть просто разговор с кем-то. Вот, поговорили, разошлись, а я на что-то важное, допустим, не ответил или не спросил. И об этом думаешь, потом рождается. Иногда это музыка, иногда это путешествие, впечатление. Вот в 2010 году я ездил учиться в Штаты и попал в удивительный город Санта-Фе. Так вот, меня настолько снесло крышу, что я целую выставку за 1,5 года я написал где-то около 30 работ. А что там такое было, что крышу снесло? Что там было? Ну, во-первых, это город, который живет искусством. Там в городе проживает где-то 75 с пригородами тысяч людей, и в городе насчитывается около 300 галерей. Вот. Ну и оперный театр там еще. Удивительно. Никакой промышленности. Потом это высоко в горах. Это 2100 над уровнем моря. И небо там удивительное, такое синее, что смотришь, аж зубы ловит. Такая синева. Вот. Потом это смешение культур. Это индейцы, эти латиноамериканцы, испанцы, вот этот мешанина, котел. Это архитектура, которая напоминает кому-то марокканские эти глиняные здания, кому-то Гауди напоминает. Но они такие плавные переходы, потому что из соломы и глины. Но сейчас в городе строятся здания, но у них есть
муниципальный закон, по которому ты можешь строить, но в этой же стилистике. Не В этом выходить же- из линии. Да, естественно, не сено, солома, там, глина, современные материалы, но вот стиль Стилизовано такой же. должно быть. А это, в свою очередь, привлекает там 300 километров Голливуд, для Штатов не расстояние. Они приезжают, муниципалитету отслюнивают денежку, все довольны. Понятно. Вот. Природа таланта. Вот вы человек, безусловно, талантливый. Хочу спросить, природа таланта ранимая, конфликтная с миром? Это зависит, конечно, от характера художника. У вас? Но, у меня, да. Природа таланта – это постоянный труд. Вот Таланта мало, надо работать. Да. Надо каждое утро вставать, подходить к мольберту, брать кисть и работать. Вот. И иногда вдруг эта капризная барышня, муза приходит. А бывает так, что она пришла, а тебя на рабочем месте нету. И все. А если нету музы, все равно иди к мольберту. Все равно не хочется. Иногда бывает, что подходишь, вот холст твой ослепительно белый, И ничего не видишь. звенит как барабан, а у тебя здесь ничего нету. Тогда берешь, натягиваешь другой холст, делаешь подрамники, какие-то такие физические, но необходимые для ремесла какие-то действия производишь. Вот. А потом вдруг что-то случается, там, влюбился или расстался, или что. Говорят, талант без кожи. Вот ткнул и больно, и кровь. Ну, дело в том, что толстокожий художник, он ничего достойного не напишет. Ну, может быть, он этот великий ремесленник, ну, я в хорошем смысле. Понимаю. Он обладает там, но сказать чего-то такое сокровенное, потому что я-то рассуждаю вот сейчас с вами с позиции художника и с позиции зрителя. Потому как я смотрю на чью-то работу и понимаю, что здесь профессионализм высокий, но мне-то хочется, чтобы со мной поговорили в каком-то фильме, по-моему, да, у Тарковского в «Солярисе» там этот Банионис говорит словами героя, что человеку больше всего, я недословно, конечно, больше всего будет всегда интересен человек. Абсолютно. Человеку Вот. интересен человек. Да, Только так. чтобы кто-то со мной поговорил, рассказал свою историю, я ему посочувствовал, или возразил, или наоборот на себя это примерил и сказал, да, вот у меня так же вот было, вот, ну, немножко по-другому, но вот я тебя понимаю. Вот я жду, что. Потому что для меня искусство – это форма общения и гораздо тоньше и глубже, нежели слова. Еще моя бабушка говорила, слова придумали для того, чтобы скрыть истину. Тики между слов, но она украинка. Тики между слов, правда. Абсолютно верно. Абсолютно. Чехов был гений, и он сказал, что актеры сукины дети, а художники сукины дети. Сложное племя. Сложная, капризная, завистливая. Между собой художники, редко когда находят, друга, соратника. Вот. Даже там, может быть, они там 100 раз вместе выпивали, но все равно есть, и какая-то зависть, и непонимание. Я иногда шучу. А кто тебе нравится? Я говорю, кто? Многие. 3 художника. Я и называю, говорю, вот Микеланджело, Репин и вот Арсененко. Все. Хорошо. Продолжим шутку. А 3 приморских художника, которых вы поставите на пьедестал почета? Вот на пьедестал почета мне через полчаса придется ставить. У нас выставком. И мы будем По вашему гамбургскому счету, кого поставить? Я на этот вопрос не буду отвечать, потому что я кого-то не назову и обижу. Есть. Их я всего 3 прошу. Их может быть там 10 достойных. Допустим, это Рюрик Тушкин. Человек, который меня рекомендовал в Союз художников. Илья Бутусов, хотя у нас много лет назад были
Мы были соперниками. Я избирался председателем Союза художников, и он. Но это, тем не менее, один из моих любимых художников, и нам это не помешало, вот это соперничество, остаться в хороших отношениях. Вы признаете его талант и мастерство? Естественно, естественно. Это мало кого, может быть, интересует, признаю я или... Да, думаю, его меньше всего. Раз вы назвали, значит, признаете. Да. И третий? И третий Владимир Олейников. Это величайший акварелист из Артема. Такие удивительные, тонкие вещи рисует. А вот если взять их по отдельности, это совершенно разные, даже сравнивать их нельзя, противоречивые. Да. Один авангардист, другой постимпрессионист, третий реалист. Художник-сценограф, театральный художник – это отдельная грань, сложная грань? Отдельная, конечно, и сложная. Она, естественно, очень близко вообще к художнику, потому что художник думает с карандашом в руках. Сложна она в том, что это зависимая уже профессия. То есть это все-таки театр, это главный режиссер. И вот насколько ты найдешь взаимопонимание с режиссером, от этого зависит успех спектакля. Он главный, и его мнение первое и последнее. Да, а они все разные. Вот. Один приходит и говорит: дай мне листок бумаги. Я говорю: вот. Ну и карандаш. Я говорю: вот. Ну вот мне надо вот тут вот дверь, тут стол, тут это. Ага, тут вешалка. Понятно? Я говорю: нет. А что? Ну вот тебе еще раз объясняю, для тупых. Тут стол, тут это. И понятно? Я говорю: непонятно, зачем я тебе, если ты все придумал. А другой художник, вот, допустим, с Андреем Бажиным работал. Режиссер. Да, он мне рассказывает о своих ощущениях. Вот мне кажется, я утром встаю, там, Илья Колотухин, он мне рассказывает про соседа какого-то, который входит к нему постоянно, 3 рубля занимает в трениках. То есть мы вместе погружаемся в эту атмосферу. И тогда у нас понимание, и я когда приношу, он говорит: о, вот то, что надо. Вы путешествовали по миру. У вас есть такой эпизод в вашей жизни, такая грань. Какой он мир вообще? Мир, он очень разнообразный, с одной стороны, а вместе с тем он очень одинаковый. Потому что у всех людей ценности одни и те же. Это семья, дети, мир, любовь. All we need is love, как говорили Битлз. Почему Владивосток все-таки вашим таким главным якорем жизненным стал? Можно было куда-то уехать, наверное, в более, может быть, теплый климат. Там. Можно, вот дети разъехались. Мне, во-первых, нравится здесь и природа, люди, с которыми я дружу, друзья мои. Вот, проверенные не одним днем, не одним годом, десятилетиями. Вот. Потом у меня здесь живет мама. Поеду к ней вот в субботу. Проведать надо, помочь. Мама здесь живет, в Владивостоке? Мама живет в Уссурийске. Маме уже 91 год. Вот этим летом прошедшим мы праздновали ее юбилей. И со всей страны, начиная от Москвы, кончая Сахалина, съехались родственники. То есть она осталась одна из того поколения. Это племянники, племянницы, там, и их дети, потому что мама в свое время очень всех поддерживала. Мы жили в Германии, и там, естественно, когда они ехали в отпуск, руки были оттянуты до колена чемоданами огромными, так и назывался, Гроссгермания. Дефицитный мир Советского Союза. Да, и там список, вот кого бы не пропустить, и, естественно, всех там, помимо заказов, еще вот кого бы не пропустить. Вот. Естественно, это хорошая помнится, как ни странно. Говорят, хорошее быстро забывается. Нет, не забывается. Вот. Может быть, даже и причину этого хорошего отношения человек уже забыл, от чего у него к тебе такое отношение. А это вот оно там живет. Вы хороший отец, как вы думаете? Это не мне судить. По вашим ощущениям. По отзывам, да. И дети там
если там поздравляют, звонки какие-то. Вот недавно младшенькая звонила из Индии. Папа говорит, а ты мне вот рассказывал в свое время вот про эту страну, про этих там Рерих, там все это вот картины. Я теперь это все воочию. А она поехала покорять Болливуд. Пригласили ее на съемки. Вот. А старшая по образованию, она японист, японский язык, учила, в Японии жила и преподавала потом в Петербурге долгое время. Но, говорит, папа, нету общения с носителями, и я утрачиваю. А людей обманывать я не могу. Язык живой, нет общения. Я не могу, да. говорит, обманывать. И вот ты меня так научил. И вот сейчас у нее кулинарное производство. Она выпекает торты, она делает всякие печенья, причем это все художественно оформляет. И каждый раз, говорит, сажусь и тебя добрым словом вспоминаю. Помнишь, как мы, допустим, на Пасху яйца расписывали? Там все. Ты рассказывал, что такое там ритм, орнамент. Папины гены. Она говорит, откуда все всплыло, я не знаю. А оказывается, оно было там уже во мне. Ну вот. У вас есть в жизни человек, которому вы при встрече не хотели бы подать руку? Да так навскидку даже не скажу. Значит, нету. Если был бы, наверное, сказали. Ну, были такие люди, но со временем это куда-то унесло, и сейчас я нахожу оправдание этим людям, почему они так поступили, и все. Вот. Но это раз, а во-вторых, я все-таки человек православный, и я должен прощать. Вот. Это раз, а потом вот это вот носить в себе, вот эту злобу, червячок начинает тебя подтачивать изнутри. Разрушает. Да, разрушать, да. Поэтому я стараюсь избавиться от этого. Вы православный человек, а вы верите, что после смерти есть продолжение? Да, верю. Не заканчивается все с последним вздохом? Нет. Вам чего хочется еще от этой жизни? От этой жизни мне хочется новых впечатлений, новых путешествий. Хочется, чтобы детки мои все были определены в этой жизни, чтобы младшая наконец-то родила мне наследника, потому что у всех остальных уже есть внуки и внучки, которых я люблю. И хочется, чтобы они поскорее подросли, и чтобы можно было с ними уже общаться, чему-то их научить, чего-то дать, что не дал своим детям. И вот, потому что, может быть, не было времени, был занят собой. А сейчас я могу им все это передать. И хотелось бы, чтобы кто-то из них все-таки продолжил дедушкину традицию, профессию. Ну, как получится. У папы моего не получилось. Спасибо. Я не стал офицером. Спасибо, Александр. Хотя удивительная вещь. Всегда вот это присутствие отца чувствовалось, потому что я был в театре флота, опять же, в армии служил. Каким-то образом вот его присутствие до сих пор ощущаю. А что вместе с отцом ушло из жизни? Ну, то, что я маленький, то, что я сыночек, что я папа, что я могу поехать с ним на прыжки, распустить огромный парашют, спать в нем, кувыркаться. Благодарен ему за это, потому что он меня и любил вроде бы, и как-то нежно относился, как к ребенку. И вместе с тем, вот как-то исподволь он меня воспитывал как мужчину, он меня посадил в самолет, он меня заставил прыгнуть с парашютом. Я теперь им горжусь. Понятно. Спасибо. Это был Александр Арсененко. Мы говорили о самом главном и интересном, о жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.